Приветствую вас, дорогие мои любимые, мои клиенты, мои гости, мои подписчики. С вами Арина. И сейчас мы с вами будем учиться лечить кашель по древним, естественно, рецептам. Так как раньше, заметьте, не было ни антибиотиков, ни лекарств, да, особо, ни таблеток. Лечились только травами, настойками, чаем и так далее, да. Значит, а сейчас ходит наша великая, как говорится, болезнь. Поэтому, дорогие мои, да и вообще осенью и весной люди часто болеют. Поэтому давайте, пожалуйста, записывайте, да, и лечите свой недуг. Успокаивают кашель, паровые ингаляции. Вы это все знаете, да? Ингаляции, но нужны настойка шишек. Да, шишки, дорогие мои, а также пить эту настойку. Дальше, анисовое масло, да, кто помнит, раньше детям давали, покупали анисовое масло, хорошо смягчает кашель. Употреблять нужно 2-3 капельки, развести в ложке с теплой водой и принимать несколько раз в день. Анисовыми каплями можно также пользоваться, делая ингаляции и при помощи ромашки, дорогие мои. Очень хорошо помогает от кашля горячее молоко. Вы все это уже знаете. Но с внутренним жиром. Можно заварить и пить медуницу. 2 столовые ложки репы варить 15 минут. В 1 стакан кипятка вы наливаете, да, это все, и по полстакана пьете 4 раза в день. Чебрец, благороднейшая трава, да, дорогие мои, отличное средство от кашля. Запомните тоже. 1 чайная ложка травы на 1 стакан кипятка и пить 3 раза в день. Дальше. Пережечь сахар, развести водой его и пить. А также цветки бузинины черной, ромашка аптечная, липа, трава мята перечни и принимайте в виде горячего отвара на ночь по стакану. Дорогие мои, если вы все это будете делать, то никакой кашель, никакие легкие, никакие вирусы вас не возьмут. Поверьте мне. Следите за своим здоровьем. Всех вам благ.